Вот видишь? Блядь, Он уже прочитал, блядь. Там опять неинтересно. нам китайцы, нахуй, блядь. опять прокидается, да? Некоторые виды тяжелого храпа могут вводить больного в состояние, которое называется апноэ сна. Большими буквами СУАС. Тем самым оставляя необратные... Что? Не, чё, чё. Тем самым оставляя необратные губительные последствия для сердца и головного мозга. За борт, нахуй. Понял, короче? Да. За борт. Утопить. Короче, тяжелый храп. Тяжелый храп. Нельзя храпеть, блядь. Это будет необратные А как это? губительные... Храпишь, тяжело храпишь, такой, бля, нельзя.